Покатку в да? да? Бабушка, а сколько у нас сейчас в Москве градусов? Сколько у нас сейчас градусов? Нет. Утром шестнадцать восемнадцать. Да уже далеко не будет. Сколько времени? -то?

На эту киночку. Меня зовут? Да, меня да, зовут. Да. Так а. говорю. Так, да. видео не попадать. Так, мы снимаем платье. Сейчас. Бабушка, а ты, там что, на улице дождь был? Был. маленький. nos outros видео будешь со мной снимать? Yeah. Вот, у меня уже снимается видео. Вот. Поздоровайся, скажи привет. привет. Нет, вот сюда вот иди. Вот, вот сюда вот иди ко мне. Скажи привет. привет. Закрой дверь теперь. Переодеваем Катьку. Привет. Да ты уже сказала привет. привет. Конечно. Аня, огурцы надо покупать? Да, надо, покупать. А надо. семечки. Это, скажи, не обязательно. Зубы себе ломать. Да, злобьевич. Аня, а, а? а, не а еще что хочешь, Ланя? А не надо. куклы. Давайте А, ну это уже. А как коко? Ну, какие? Которые... которые. Нечего коко, денег нет. Какие коко? Ну, я даже за... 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 Киндер, скажи. За... Киндер, да. Да. Ну, киндер будем Смотри, какая малышка. Я, я, на самом деле я не хочу кинуть. Я не шучу. Мама, я хочу киндер, ну дайте мне киндер, Аня, пить. Аня, Аня, а ты мама что ли? Ты скажи, Аня, смотри на меня, Аня. А ты скажи, Саше. нельзя киндер, сутки будут болеть. Сутки будут болеть. Мы здесь Аню видео снимаем. что? Вот она не, не заслуживает. Будешь, Зарядку высоко Ты что ля бьешь? Ань Ты опять Я тоже так ударю по животику. По животику. Так, по типа. спинке. А, не бабочка. Я волосы глаза закрываю. А, нет. Все, я давай. зову маму. А, ты хотел уже на дедах как станов? Вот так уже. Не обрати внимания где-то. Где И все. А я иду сам? Да. Пойдем, mm -hmm. или нет? Иду, mm -hmm, конечно. Мы гулять mm -hmm. не пойдем, Саш, там конечно. мокро все. Мы просто магазин. Mm -hmm. Бабушка, я тогда одену эту черную куртку, которую мама привезла. привозил Она а мне сойдет или нет? Ну, дай, который... Одевайся. Я одевайся. Я дай, одевайся. Да. Что ж, да. Аня, ты идешь, наверное? Может, дам? Да. Я тебе Объяснил, это вещи,